преддверии туристического сезона в Якутии участились случаи предоставления нелегальных туристических услуг. Теневые турфирмы предлагают людям свои услуги по низким ценам, чем компании, которые имеют официальное разрешение. При этом туристы рискуют своей безопасностью. С подробностями Анна Саркомова. В России растет спрос на внутренний туризм. По данным Ростуризма, в конце прошлого года внутренний турпоток вырос на 30%, а выездной, наоборот, показал рекордное падение и сократился почти на треть. В связи с кризисом и повышением доллара выезжать за рубеж становится сложнее. В Якутии также отмечается интерес к отдыху в пределах республики. На реке, на Лени, рыбалка. Ну, я внутри республики не была еще, но хотела бы. Я хотела, знаете, вот этот, как там, Момский район, да, Мома. И там, говорят, там какой-то этот ледник есть или что-то, или гора какая-то. Ленские столбы. Курилюр еще не была, но планирую. А так Ленские столбы для отдыха очень хорошее место. В республике официальное разрешение заниматься внутренним туризмом имеют всего лишь 12 туроператоров. Но им конкуренцию создают нелегальные фирмы и лица, не имеющие лицензии. К сожалению, этот мониторинг, вернее, эта цифра не поддается мониторингу. Нет у нас полномочий вести контроль или надзор за теми, кто не ведет официальную деятельность. Случаи нелегальной турдеятельности распространены в Якутске, а также в Аймяконском, Хангаласском, Амгинском улусах. Серые турфирмы предлагают организовать, к примеру, выезд на Ленские столбы, при этом не неся ответственности за жизнь и здоровье туристов. С марта месяца, февраля, как рыбалка начинается подледная, и летом. Тоже рыбаки в основном и туристы. Сплавы идут, не такие, как сказать, дикие, эти, которые группы едут, без сопровождения, без ничего. Официальные туристские маршруты полностью обеспечивают качество предоставляемых услуг и безопасность. И поэтому туроператоры несут существенные расходы. Это качественное снаряжение, оплата услуг профессиональных экскурсоводов, гидов, ответственность за туриста, взносы за туроператорство. Если, к примеру, официальный туроператор предлагает данные туры за 5000 рублей, а неофициальные за 3000 рублей, нужно понимать и учитывать все нюансы, что, как правило, данные цены не включают некоторых моментов, как аренду теплых домов, как переезд через реку Лену на снегоходах, да, то есть это уже пешие переходы по 40 минут без возможности погреться. Да. Зачастую бывают такие ситуации, что туристы не в курсе, и уже на месте оказывается, что нужно дополнительно оплатить. Недобросовестные лица даже через социальные сети призывают людей воспользоваться их услугами. Туристы доверяются им и в первую очередь привлекают цена на услугу. Ну, я подешевле, наверное. Как учесть, что мы студенты, наверное, где можно сказать подешевле? Ну, наверное, официального надежнее будет, скорее всего. В условиях спада выездного туризма нужно развивать внутренний, улучшить сервис и инфраструктуру, в том числе транспортную. Но такая нездоровая конкуренция в лице нелегальных фирм портит имидж туристических услуг в республике и влияет на спрос со стороны туристов. Анна Саркомова, Виолетта Засимова, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, НВК Саха, Якутск.